Я знаю, сейчас очень такие хилые возможности осваивая mm -hmm. Норвегия, что это Норвегия, в общем-то, располагается в не самой, скажем так, суровой зоне. Mm -hmm. Север Канады, Северо Аляски, они, скажем так, находятся под воздействием гораздо более низких температур, и там реально нужно пробираться. Mm -hmm. Или продираться через лед, либо нырять. Mm -hmm. Но ведь претензии Норвегии не ограничиваются. Здесь Там встречаются обычно плавучие льдины, а монолитное, монолитного слоя льдов полярных там уже нет. 60-70 лет назад мы уже прибыли, тогда. а сейчас, и то, с какой скоростью он продолжает таять, да, у Норвегии даже с ее скромными техническими возможностями не возникнет больших проблем с освоением пущенных людей. Когда мы можем нивелировать роль Российского... Ну, я хочу сказать, что, что, вы, вы, смотрите, что технические возможности у Норвегии достаточно большие. Она одна из первых вот начала разработку нефтяных платформ, имеет в виду новые, новые, так сказать, модификации. Норвегия. Она забывает, так сказать, Северное море. Да? Поэтому технически, технически, вот сейчас кто э, собирается, вот Бразилия собирается разрабатывать на шейфе, да, так они, так сказать, именно специалисты из Норвегии ведут консультации. потому что по поводу Дании и Норвегии имеют очень много технических разработок, связанных именно с северным широким. Это технические возможности. А материально у них есть огромный фонд, который они. Да. не сможет. Я Это Я практически... Если ты говорил о на окраине, скажем так. Опять же, Норвегия отказалась от претензий на Северную Поль. Поэтому в этом он. Сейчас претензии на Северную Поль в основном у Дании и у Канады. А, и у России. Швеция, кстати, еще претендует на... Ну, не на Северную Поль. Мы говорим о точке. На Поль, да.